Совет эшендә компанияның генераль директоры урынбасарлары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм Азат Ягъфәров, Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов, җәмәгатьчелек вәкилләре, блогерлар катнашты. Утырышта медицина һәм мәгариф өлкәсендә эшләрнең торышы турында җентекле мәгълүмат бирелде, аеруча кискен торган мәсьәләләр күтәрелде. Азнакай балалар иҗат үзәгенең лего роботлар түгәрәгенә йөрүче яшь осталар ясаган макет презентациясе аерым игътибарны җәлеп итте. Кабул ителгән карарлар арасында уникаль макетлар җыя торган яшь инженерларга һәм программистларга ярдәм итү, балалар иҗаты үзәгендә туристлык түгәрәгенә шөгыльләнү өчен мәйданчык булдыру, Азнакай һәм Әлмәт дәүләт нефть институты укучыларының элемтәләрен җайга салу, шәһәр мәктәпләренең берсендә химия лабораториясе җиһазлары. Шунысын искәртеп үтәргә кирәк, Татнефть гамәви җәмгыятенең Азнакай районына ярдәме бик зур. Заманча биологик классны да нефтьчеләребез бүләк итте. Әлеге кабинет фәнни тикшеренү лабораториясын хәтерләтә. Укучылар кунакларга үз проектларын тәкъдим иттеләр. Результат этого труда, да? Потом Татнефть все это выкупает у школы, эти деньги в использовании школы остаются. Это экологические задачи, поставлены генеральным директором, нашему руководству компании. Все это будем реализовывать. От нормального функционирования наших территорий, где мы работаем, от нормального морально-психологического климата, вообще от устойчивого развития наших территорий, напрямую связано устойчивое развитие нашей компании. Поэтому, зная об этом, компания сознательно вкладывает достаточно большие средства. Район медикларының торак белән тәэмин итү мәсьәләсенә игътибар итү. Шулай ук яшь хоккейчылар өчен форма сатып алу. Самое главное, это высокого уровня мероприятия, решения которого будут выполняться обязательно, конечно. И мне кажется, серьезный вопрос рассмотрели, пропишем в протоколе и будем их реализовывать. Приняли такие нужные решения, и общественный совет, что провели в Азнакаево, это, конечно же, о многом говорит, об отношении Татнефти, об отношении руководителей к нашему городу, проблемам нашего города. И на самом деле очень многое делается. И мы ощущаем огромную поддержку со стороны Татнефти по всем вопросам. Уважаемые телезрители, за 7 месяцев текущего года на территории Республики Татарстан в дорожно-транспортных происшествиях с участием пешеходов погибли 35 человек, что составляет 24,5% от общего количества погибших в дорожно-транспортных происшествиях. На пешеходных переходах зарегистрировано 241 наезд на пешеходов, в результате которых погибли 8 человек и 243 получили ранения. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года отмечается рост количества дорожно-транспортных происшествий на 8,1%. Наибольшая часть последствий наездов на пешеходов приходится на темное время суток. В большинстве случаев это пешеходы, не имеющие на одежде световозвращающие элементы. В Азнакайском районе с участием пешеходов произошло 8 дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадало 3 человека. К счастью, погибших нету. В целях профилактики дорожно-транспортного травматизма с участием пешеходов в период с 10 по 23 августа 2021 года на территории Республики Татарстан организовано проведение профилактического мероприятия «Пешеход». К сожалению, некоторые взрослые пешеходы не умеют переходить проезжую часть таким образом, чтобы не стать жертвой ДТП. Напомню, что безопасность как детей, так и взрослых на дорогах напрямую зависит от соблюдения ими правил дорожного движения. Хочу акцентировать ваше внимание, что здесь очень важную роль играет видимость пешеходов. Правила дорожного движения обязывают пешеходов при движении по обочинам или по краю проезжей части в темное время суток вне населенных пунктов носить на себе световозвращающие элементы. В населенных пунктах эти нормы являются рекомендательными, но мы настаиваем на использовании световозвращающих элементов вне зависимости от места нахождения. Настоятельно советую вам приобрести предметы и одежду со световозвращающими элементами, либо фликеры, которые вы можете прикрепить к одежде. И будьте уверены, что водители вас всегда смогут заметить.
За игнорирование указанных требований взрослые участники дорожного движения привлекаются к административному штрафу в размере 500 рублей, а маленьким пешеходам нарушителям будут вручены профилактические карточки. При выявлении совершеннолетних нарушителей правил дорожного движения вместе с карточкой «Стоп, твоя жизнь в опасности» будет выноситься определение об отказе в возбуждении административного дела для последующего направления в комиссию по делам несовершеннолетних и принятия мер в отношении родителей или законных представителей. Очевидно, что в центре воспитательного процесса находятся родители. Во многом именно в семье формируются стереотипы поведения. Привлекая к ответственности родителей за нарушение правил дорожного движения, допускаемых детьми, мы непосредственно влияем на поведение этих категорий участников дорожного движения. Спасибо за внимание. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодняшняя наша тема – выплата средств пенсионных накоплений правопреемникам. За 6 месяцев текущего года отделение Пенсионного фонда по Республике Татарстан выплатило правопреемникам 58 миллионов рублей. Выплата средств пенсионных накоплений умершего застрахованного лица носит заявительный характер, и, следовательно, нужно заявить о себе, то есть написав заявление в любой территориальный орган пенсионного фонда. Если на момент смерти застрахованного лица формирование осуществлялось через пенсионный фонд, то заявление подается правопреемникам в любой территориальный орган пенсионного фонда, независимо от места жительства, и выплата, соответственно, происходит по линии пенсионного фонда. Если на момент смерти застрахованного лица формирование средств пенсионных накоплений осуществлялось через негосударственный пенсионный фонд, то правопреемники пишут заявление в негосударственный пенсионный фонд, и выплата производится через негосударственный пенсионный фонд. Необходимо помнить, что действующим законодательством ограничено время, в течение которого подается заявление правопреемникам. Она должна быть осуществлена в течение 6 месяцев. Если же 6-месячный срок пропущен, он может быть восстановлен в судебном порядке. Информацию по выплате средств пенсионных накоплений умершего застрахованного лица можно получить в любом территориальном органе пенсионного фонда или же на интернет-сайте пенсионного фонда. Спасибо за внимание. Добрый день, уважаемые ознакаевцы! Очередной информационный ролик по эпидемиологической ситуации в нашем районе. На сегодняшний день болеющих новой коронавирусной инфекцией, к сожалению, стало больше. В сравнении с маем, июнем месяцем этого года. В июле мы были вынуждены развернуть дополнительно 15 коек в красной зоне. Итого у нас на сегодняшний день функционирует 45 коек временного инфекционного госпиталя. Койка заняты на 100%. И, к сожалению, в этом и в прошлом месяце к нам уже поступают пациенты с поражением легких в 50 и более процентов, нежели это было в предыдущие периоды пиков заболеваемости. То есть инфекция мутирует и сложнее поддается лечению наших пациентов. Официально количество болеющих амбулаторно, то есть на дому, возросли до 154 человек. На самом деле эта цифра намного больше. Просто не все обращаются в больницу за отсутствием необходимости, ввиду легкого или бессимптомного течения заболевания. Все обратившиеся в поликлинику получают льготные лекарственные препараты за счет федеральных средств, доставка которых осуществляется силами волонтеров. Здесь я хочу обратить ваше внимание на то, что при любых клинических проявлениях, свидетельствующих наличие воспалительного процесса в вашем организме, особенно при наличии высокой температуры, необходимо воздержаться от походов на работу, в магазины, в аптеку и так далее.
Почему-то на этот нюанс сейчас перестали обращать внимание, ведь больные люди представляют угрозу здоровому обществу в качестве так называемого источника инфекции, тем самым вызывает еще больше ее распространение. Многие болеющие переносят новую коронавирусную инфекцию в легкой форме или бессимптомно, но все равно являются переносчиками этой болезни. Поэтому при любых проявлениях данного заболевания оставайтесь, пожалуйста, дома до полного выздоровления. Максимально ограничьте контакты с окружающими людьми. При вынужденных контактах соблюдайте все меры предосторожности. Что касается вакцинации нашего населения против новой коронавирусной инфекции, на сегодняшний день в нашем районе вакцинировано чуть меньше 19 тысяч человек. В плане у нас пока вакцинировать 28 тысяч человек, то есть остается привить 9 тысяч человек. Благо, активность нашего населения высокая, поэтому эту работу мы будем совместными усилиями продолжать и дальше. Хочу отметить на низкую приверженность к вакцинации против новой коронавирусной инфекции наших уважаемых пенсионеров и ветеранов. В основном среди привитых это лица трудоспособного возраста. К сожалению, тяжело болеют новой коронавирусной инфекцией именно наши уважаемые пенсионеры и наши дорогие ветераны, которые, к сожалению, не все выздоравливают. Многие выздоровевшие, если их так можно назвать, уже имеют определенные постковидные осложнения, которые сильно меняют качество жизни в дальнейшем. Выход в данном случае только один – это создание специфической защиты нашего организма, то есть вакцинация. Других вариантов нет. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Берегите себя и своих близких. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шайхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.